На сегодняшний день эта работа ввиду изменений руководящего состава администрации не ведется и никаких заседаний не проводится, хотя рабочая группа осталась. И мы не можем добиться созыва этой рабочей группы, чтобы продолжить нашу работу. Доручение губернатора есть обеспечить деятельность рабочей группы, пункт шестой, это отопроваживания перспективных напрямков деятельности с питанием правонабытовной и спащенной области, для граудвора на распоряжении уголовного бюджета администрации 13 лютого 2014 года. К сожалению, эта работа приостановлена. И я могу констатировать то, что мы все очень обеспокоены, потому что предмет разговора есть. Наша обеспокоенность пока не подтверждена документально, и мы никакого позитива в этой работе не видим. Я надеюсь, что мы все-таки сможем сдвинуть с этой точки эту работу, и мы будем планомерно заседать и принимать соответствующие решения. В министерство нынешнее, министерство культуры, абсолютно поддерживает нашу точку зрения, ибо Черниговщина это вторая область по Украине по количеству памятников э, культуры, архитектуры, археологии и все, которые относятся к этому э, названию. Они... И вторая область по Украине и первая по количеству этих памятников на душу населения. Мы просто не можем это оставить в стороне, ибо вопросов находилось очень много. И второй пункт. работы э, рабочей группы по Еловщине, не могу сказать следующее, что после тех решений сессии, о которых говорила Наталья Павловна, мы громадской рады обратились в Соколову, это было 12-го, 5 о том, что нам непонятна э, ситуация, которая сложилась э, на сессии при голосовании, особенно нам непонятна позиция начальника управления земельных ресурсов Минской Рады э, Титаленко Ювы. Поскольку он, как посадовый особо вышел на трибуну, из голоса эту информацию подал. Вот. И мы считаем, что эта ситуация э, скандальная, потому что, получив ответ от Минской Рады на наше обращение за подписью Бережного, мы получили подтверждение, потому что здесь написано, что управление земельных ресурсов, питание передачи данных земельных делянок до проекта решения не включалось. То есть управление земельных ресурсов эту э, подачу не обработало и не внесло в порядок дела. И тогда логический вопрос, что делал на трибуне начальник управления земельных ресурсов, и напрашивается ответ. Он действовал, используя свое служебное положение в интересах третьих приватных лиц.